В этом видеоуроке давайте рассмотрим, как можно увеличить КПД камина. Для того, чтобы увеличить КПД камина, в боковых стенках топливника устраивают каналы для циркуляции воздуха. В такой канал снизу поступает холодный воздух комнаты. Вот снизу. И проходя мимо горячих стенок топки, он нагревается и выходит в помещение уже теплый. Вот. Стенки кирпичные, или их делают иногда чугунные или стальными. За счет этого КПД немного повышается. Для того, чтобы стенка топки нагревалась быстрее, ее делают из шамотного кирпича, выложенного на ребро, чугуна или стального листа. Но на данном снимке показан из чугуна топка. Для этих же целей у камина делают металлическую трубу для выхода дымовых газов. Вот эта стенка металлической трубы. Горячие газы идут через железную трубу и нагревают вот это пространство между трубой и стенкой камина. Так как стенка у трубы тонкая и теплопроводность у нее большая, то вот это пространство нагревается быстрее, и теплый воздух выходит в помещение. Вот показан уже готовый камин. Также вот эти вот отверстия внизу для поступления холодного воздуха в них. Вот. А вверху вот они, эти отверстия закрыты такими решетками. С них уже выходит теплый воздух. Также для циркуляции воздуха в дымосборник можно вставить стальные S-образные трубы или провести их через топку, как вот показано здесь. Вот эти трубы, вот это нижняя часть трубы, это верхняя. То есть здесь труба проходит вот так вот задней, через топку. Вот вторая также. Вот. Поступает сюда холодный воздух, а отсюда выходит горячий. Эти трубы проходят через саму топку, то есть их нагревает непосредственно пламенем. Чтобы повысить температуру в топливнике, нужно уменьшить количество поступающего туда воздуха. Добиться этого можно при помощи навески или установки стеклянных или металлических экранов перед порталом. В данном случае здесь такая показана дверка с термостойким стеклом, через которую можно наблюдать за пламенем, и одновременно этот экран преграждает большой поток воздуха, поступающий в топку, который охлаждает топку. Этим самым мы поднимаем температуру внутри топки, и, соответственно, трубы вот эти нагреваются больше, сильнее. Такие доработки камина существенно повысят теплоотдачу камина за счет добавления конвективной составляющей, и КПД может подняться до 30%. Для еще большего увеличения КПД камина применяют чугунные топливники со стеклянной дверкой, которые еще называют кассетами. По сути дела, это уже не камины, а буржуйки. От открытого камина здесь остается только размеры портала и возможность наблюдать за огнем. Теплоотдача от таких закрытых каминов идет в основном конвекцией. То есть воздух омывает топку со всех сторон и, нагреваясь, выходит в помещение через специальный канал. Но здесь показана просто сама топка, а снаружи она облицовывается камнем, и между топкой и наружной облицовкой оставляются зазоры, через которые проходит воздух, циркулирует. А вверху он уже выходит в помещение. КПД таких каминов уже достигает 70%.
Закрытые камины могут работать как с открытой, так и с закрытой топочной дверкой. В специализированных магазинах сейчас очень большой выбор закрытых каминов, как отечественных, так и зарубежных производителей. Эти камины более безопасны в противопожарном отношении. Для того, чтобы совместить быстрый нагрев помещения камином и высокую теплоемкость печи, можно сложить их комбинацию. Это также экономит занимаемую площадь. Вот в этой дачной печи дымоходы выполнены за чугунными стенками камина. Вот, то есть вот здесь вот здесь показана чугунная вставка каминная, и за ней проходят дымоходы. То есть когда даже камин не работает, а просто топится печь, от дымоходов нагревается вот эта топочная часть чугунного вкладыша, и тепло идет в помещение сюда. Также для повышения КПД делают каминопечи. Каминопечь представляет собой отопительную печь, которая имеет топочную дверку большого размера со стеклом. Такой отопительный агрегат может работать в режиме камина, то есть с открытой дверкой и открытой задвижкой прямого хода. В этом случае происходит быстрый прогрев помещения лучистой энергией и вентиляция помещения. Если дверку закрыть, то печь будет накапливать тепло в кирпичном массиве. Но в этой каминной печи видно только основную задвижку. Вот. Задвижка прямого хода, она расположена сзади, так как первоначально в проекте она была здесь. Но хозяйка захотела что-то в эту нишу поставить, поэтому я ее перенес назад. Каминная печь может также быть с духовкой для приготовления пищи. Вот она, духовка. Духовка может как быть по черному, так и по белому. По черному это когда газы проходят непосредственно через эту камеру, а по белому, когда она закрыта или металлическими стенками, как обычная духовка, или выложена шамотным кирпичом на ребро.